Всем доброе утро. Миношек, видите, ты открыл себе, да? Я здесь это положила в тарелочку, видите, то и накрыла. Потому что Шефтали все выедает. И Минош постоянно голодный. То еще, когда мой муж не в сутках, он же сидит допоздна. Он может 2-3 часа ложиться, поэтому он их подкармливает. Сегодня он был в сутках. Естественно, он не мог их докормить физически. И, ну что, мы-то покормили и пошли спать, все спрятали. Естественно, все остатки Шефтали повыедал. Минош здесь был злой, потому что его никто не покормил ночью. Он-то активничает очень сильно, понимаете? В отличие от Шефтали. Шефтали тут лежит. Идет. А я кормила. Ну, как бы, вот такой. Ест очень-очень много. До дна выгребает всю тарелку. Вот. Так что, так вот начался наш день. Погодка у нас такая хмурая, очень хмурая. Все туманом затянуло. Солнца совершенно нет. Но и радует уже то, что хотя бы нет мороза. Может быть, там 1 градус тепла, да, там или 2, что-то такое. И ночью, походу, не было мороза. Вот это уже радует. Потому что у нас снова выключены батареи. Опять какая-то проблема с комби. Вчера стала издавать какие-то непонятные звуки. Я звонила мужу горюшкам, но мне это не нравится. То есть, неестественные звуки какие-то и очень частые, да? Масечек мой, ты покушал? Чего кушал, мой сладкий? Мало подойдет, 10 бусинок съест и уходит. 10 бусинок съест и уходит, да? А он мне говорит, выключай. Я говорю, Ашкым, ну как выключай? На улице-то холодно. Ну, а что делать? Ну, выключила. А сейчас придет снова будет смотреть, что там. Война продолжается. Говорю, вызови службу. Они захотят 10 тысяч лир, мне говорит. Ну, это его предположение, но не знаю. Мужские дела, да? Мой сладеныш. Балованный. Сегодня ругала уже его. Представьте, утро 9 утра, мама уже успела его наругать. Столики мои стоят, вот эти матрешки раскладные. А я вот тестом занимаюсь, но у меня закончилась мука. Написала мужу, он сейчас должен привезти, жду. Не хочу забивать ее полностью цельнозерновой мукой, потому что у нас он не особо идет, и вот у него и вкус другой. Больше нравится чисто белый. Но все равно там 100 грамм цельнозерновой добавила. Столики. Валит и все, представь, так запрыгивает со всей дури, отталкивается, и они падают. Отталкиваются и падают. Кстати, можно ж выйти в окно, посмотреть. Да, тепло. Знаете, запах такой, как весной. Вот как будто бы, знаете, вот это морозы прошли все, да, вот зима закончилась, и началась весенняя оттепель. Вот такой вот запах. Мне приехала мука, так, вот такую вот, в этот раз. У меня нет того, что здесь надо 10 килограмм. Да, 10, потому что опять покупает, это сколько хлеб пеку, быстро заканчивается. И что у нас тут еще? Покупки. Посмотрим. Тут местечко освободим. Так, это он любит такое, поэтому он на себе купил. Хочу вам сказать, выглядит очень красиво. Пластмасс. Он такой любит. Это Диана тут заказы делала. Вот 2 щетки. И вот такой вот. Сосиски. И что? Чурбалык. Отлично. Так, это у нас сыр. Мыр. Есть. Так. Вот такие вот, да? Это он большой купил. Там только такое было. Глянь, это огромное. Студентка говорила, нам нужно такое, чтобы мы открыли и съели. Есть такие маленькие. Здесь сколько? 110. А там, по-моему, 60 грамм. В типичных маленьких. 2 штуки. Хичкимсе. Вот такой вот карам. Но это мне уже купил. Хотя он уже не знает, что я не ем. Ну да ладно.
Отлично. Купил он здесь цигарки. Молоко раз. Молоко два. Как же у нас, боже, зачем? Ладно. 700 грамм. Ой, 2 по 700. Не де наш кымсынчок лабне алдın? İndirimli mi? 99 pasta yaparsın diye. Tamam. Сделай торт. Öyle mi? Диана evde. И здесь у нас что? Шихрие. Шихрия индиримли иди. Ага, вот. Блин, ну это не то. Sadece bu filtre kahve vardı aşkım. Aşkım senin istediğin yok. Öbürleri var. Bunu bir dene. Denedin mi sen bundan önce? Hı? Denedin mi sen bundan önce? Bu mu? Evet. Hayır. Bir dene. İyi Ben- şeyler lazım. Ну, tamam. И макароны вот такие. Анкара. На мой взгляд, самые нормальные. Блин, aşkım. Niye böyle oldu ya? Так, сюда кладу, в шкаф. Рабочий день мой уже закончился. Время уже где-то 6:30. Кстати, да. Муж мой тут лежит. Не могу его выпроводить в кровать. Он же ж после суток, поэтому я говорю, иди. Да. И так лежит. У меня, короче, вот, смотрите, купил вот такие вот, ну вот куски мяса. Сейчас я хочу их отбить. Вот здесь как раз у меня 3 штучки. Я всегда замачиваю, не знаю, как кто, может, кто-то просто моет, а я вот люблю замочить, чтобы оно вот это вот все тут отслоилось, если что-то имеется. Дальше у меня здесь рис варится. Рис у меня этот... Сейчас скажу, сейчас покажу вам, какой рис. Руку промою. Дянуська уже пришла со школы, с универа вернее. Вот такой вот этот кипекли рис, пиринч. Вот его готовлю. Он готовится чуть большем количестве воды, чем классический рис. И, соответственно, по времени дольше. В общем, готовится. Там у меня еще картошка пюре вчерашняя, что не вошла в пирожки. А вот мне еще, ну это еще на прошлой неделе мне приехала, я же себе купила сахарную мастику. Планирую немножко попробовать, как работать с мастикой. Никогда не пробовала. Вернее, нет. Перед приездом сюда я испекла один торт. И вот украсила, сама сделала мастику, сама украсила, сделала такую розочку. Вот я как сейчас помню. Даже вот жаль, что не сохранился рисунок, хотела сказать. Это трисим, это фотография, да, Миношустик? Жаль очень. Она где-то на носителях, которые погибли в Хатае. Очень жаль, что не сохранилось. Ой, а тут кто у меня? Памукиш слилась с ковром, как будто бы это. И памук цветочек, Диан. Бело-черная. Мась, что? Это видите? Здесь у нас, тут, наверное, вы не заметите, не увидите. Хотела показать, как он играет с тенью, с любой тенью, с любым солнечным зайчиком. Пойдем посмотрим, что Диана. Диана, можно мы зайдем? Можно. Что ты тут делаешь? Отдыхаешь? Я еще не замерзла. Да, я вижу без носок. Без носков, я имею в виду. А ну-ка, что у нас тут? Опять он сегодня делал, там сливал, заливал, чистил. Ну, короче, я думаю, что все равно моя версия такова, именно проблема с комби. Ну да. Либо проблема с комби, может быть, что-то неправильно перенастроили, изначально настроили. Либо же, когда мужик трубы проводил, может быть, где-то что-то неправильно. Хотя Ашкам говорит, нет, такого не может быть. Ну, если нет, то значит 100% с комби, потому что, ну, ничего другого. Помыл, воду спустил. Вы скажете, ты задолбал это со своими, батареями, со своими комби, со своей колонкой и котлом вместе. Ну, ну да, задолбала. Ну, задолбала. Я задолбала всех. Скажи, Ну, Диан. и тебя не скажут так. Я понимаю, но просто мне эта проблема очень сильно беспокоит. Вот сейчас на улице холодно, Диан? Ну, конечно. Ну, конечно, мороз есть. Ну, нет, Мороза нет. Вот сейчас мороза нет. А представьте, -7, и оно греет так вот, как будто бы это. Вот самое интересное, что выключаешь этот котел, ты его включаешь, и оно прям Да. огонь. Ну, то есть он может, но не дает почему-то.
Да, а потом бах-бах, через час, через два, все, он тухнет, и все как-то. Ой, сказал мне мой муж, что не знаю, что, не могу ничего сделать. Ну, осталось только вызывать товарищей. Все, больше я не вижу другого выхода. Что, мой бегунок, что? Куда ты несешься? А вон Шепталька сидит. Дианка, это ты его разбудила, да? Шепталя, выходи, сейчас мама ужин приготовит, поужинаем. Я буду вышивать. Ашкем будет спать, я буду вышивать. Мы с Диануськой вот сели, там Ашкем спит на кухне, не хочет вставать. Я себе там навалила. Рис очень вкусный, он прям такой разваристый у меня получился, на сливочном масле, очень вкусный. Так что все, Дианусик, приятного аппетита. Мгм. Это вот у меня капусточка. Ал, спасибо тебе огромнейшее, вообще отличная. Я посолила, чуть больше приправ добавила. Бомба, вообще супер, как из магазина. Да. Очень вкусно, да, Дианка? Ну все, садимся. У меня уже хлебушек испекся. Видите, какие красавчики. Ой, мы поужинали ж, да? Там мужа отбивнушка. Давай помою тут этот. Ой, извините, прям закашлялась. Да, вот помоем сейчас печку. Сейчас я только хлеб извлеку. Ой, смотрите. А вот этот, вот видишь, вот этот больше у этой стенки. Да. И он как-то подзажаристее, видишь? Несмотря на то, что я выключила верхушку. Ну, то есть не должно Но зато быть. он не горел в прошлый раз. чуть-чуть. Ладно, давай по одному. Давай. Ну, зато, потому что я проконтролировала это все. Глянь. Так, достаем. Опачки. Глянь, какой красавчик. Красавчик. Видишь, низушка, Диана. Аппетитный, мама, да. Вообще низушка. Красивый-то какой. Пошли за вторым. Так. Перчатки бомбовские, гляньте. Вот только выключила. Держу. Вообще класс. Если решитесь вдруг покупать, вообще бомба. На самом деле здесь силикон так очень горячий в них. А здесь ничего не чувствуется. Так. Все. Красавчики готовы.